Здравствуйте, дорогие мои! Сегодня предлагаю приготовить муссовый торт пралине. Очень ореховый и очень вкусный. Начну с приготовления мусса. И для этого мне необходимо 2 порции жирных сливок. 220 мл и 180. 180 сразу убираю в холодильник. 100 граммов пасты пралине, 25 граммов молочного шоколада, 7 граммов кукурузного крахмала, 3 грамма желатина плюс 15 мл холодной воды. Как готовить пралине и в сухом виде, и пасту на канале есть отдельное видео. Ссылку дам в описании. Обычно я делаю его сразу много, оно хорошо хранится несколько месяцев. Если у вас пралине в сухом виде, просто положите его в блендер и измельчайте до состояния пасты. Самое первое, что нужно сделать, это замочить желатин. Добавьте к нему холодную воду, размешайте и оставьте набухать. В сотейнике смешайте сливки с крахмалом. Сначала налейте немного сливок, затем положите крахмал. Все хорошо перемешайте и потом выливайте остальные сливки. Если сразу вылить все сливки, то перемешать крахмал будет сложнее. Могут остаться небольшие комочки. А нужно, чтобы он перемешался очень-очень хорошо. Поставлю сотейник на плиту, на небольшом нагреве, помешивая, доведу до кипения. И проварю полминуты. Нагрев выключаю и в горячие сливки выкладываю пасту пралине, шоколад и набухший желатин. И немного соли, буквально 1/5 часть чайной ложки, 1 грамм. Подожду, пока продукты немного согреются. И все перемешаю до полного растворения желатина, шоколада и пралине. Пралине у меня чисто фундучное, но можно использовать и смешанное, миндально-фундучное. Когда все хорошо перемешалось, накройте массу пищевой пленкой в контакт с поверхностью. Дайте ей остыть и уберите на 4-5 часов в холодильник, чтобы она настоялась. Можно сделать эту заготовку накануне и оставить ее в холодильнике на ночь. Для фундучного бисквита мне нужно 2 яйца, разделенные на желтки и белки, 40 граммов фундука, 50 граммов сахара, 10 граммов сливочного масла и 5 граммов пшеничной муки. Фундук я предварительно подсушила в духовке при температуре 150 градусов 10 минут и потом очистила. Духовку нужно разогреть до 175 градусов. На противень положить пергамент и поставить форму. Размер моей формы 26 на 16 сантиметров. Это примерно соответствует квадрату 20 на 20. И вокруг формы я насыплю немного муки, потому что у меня есть зазоры, чтобы бисквит не убежал. Можно выпекать его и на пергаменте или силиконовом коврике, а потом просто вырезать нужную форму. Ну так меньше отходов. Сливочное масло нужно растопить. Фундук с половиной сахара измельчите в муку. Делайте это в режиме пульс, чтобы орехи не скомковались. Дольше молоть не надо. И смешайте молотые орехи с мукой. Щепоткой соли взбейте белки. И когда масса стала пышной, добавьте в них половину оставшегося сахара. В данном случае не нужны устойчивые пики, достаточно будет просто пышной массы. А остатки сахара размешайте с желтками. До приготовления мусса миксер больше не понадобится. И теперь с помощью лопатки по очереди вмешиваю белки и фундук с мукой. Ориентируйтесь на густоту массы. Массу сильно не месите, перемешивайте складывающими движениями сверху вниз. Если вам никак не удаются бисквиты, добавьте немножко разрыхлителя, буквально четверть чайной ложки. Теоретически он здесь не нужен, бисквит должен держаться за счет яиц, но ничего страшного не будет, если вы добавите. И в самом конце аккуратно по стеночке введите масло. Выложите готовое тесто в форму.
и сразу же отправляйте в духовку на 10-12 минут. Проверить можете зубочисткой. Бисквит готов. Я его сниму. Стряхну муку. Я уже где-то говорила, эту муку не нужно выбрасывать. Используйте ее для приготовления соуса. Она уже прошла обработку в духовке и не будет давать запах сырой муки. Ну вот, и пусть себе спокойно остывает. Для хрустящего слоя мне нужно 30 граммов холодного масла, 20 граммов сахара, 50 граммов фундука, 50 граммов пасты пралине, 40 граммов молочного шоколада, 30 граммов пшеничной муки. На противень кладу пергамент, температура духовки та же, 175. Половину фундука измельчите так, чтобы он был небольшими кусочками. Ну вот такая небольшая крошка. Оставшийся фундук вместе с сахаром до состояния муки. Добавьте к орехам пшеничную муку, хорошо перемешайте. Подмороженное масло мелко нарежьте или можете натереть его на крупной терке. Выложите его в муку с орехами, все перемешайте и разотрите в крошку. Готовую крошку положите на противень. Равномерно распределите и отправьте в духовку, она должна подрумяниться. А в миску, где была крошка, выложите шоколад и пралине. Вот посмотрите, за 10 минут крошка подрумянилась. Я ее сниму и в теплом виде высыпаю к шоколаду и пралине. И теперь все хорошо перемешиваю. Шоколад и пралине растают, и все превратится в относительно однородную массу. Вот так. Аккуратно распределяю эту массу по бисквиту. Постарайтесь, насколько получится, сделать этот слой равномерным. Весь слой распределила. И теперь нужно, чтобы он встал. Для этого торт нужно либо охладить в холодильнике, либо поставить на часок в морозильник. Некоторые боятся морозильника, и совершенно напрасно. Заморозка совершенно не ухудшает вкусовые качества, а кондитеры этот прием используют очень широко. И если вы захотите сделать не торт, а пирожные, после легкого подмораживания этот пласт легко будет разрезать на требуемые квадраты или вырезать выемкой. Основание подморозилось, оно провело в холодильнике у меня немного дольше времени, пару часов. И теперь мне очень просто снять пергамент. Можно оставить на нем же. И можно вырезать его из формы. Если форма гибкая, немножко вот так ее можно отогнуть. Основание я покрою глазурью, но перед этим немножко его подровняю. Смотрите сами, если края хорошие, то можно ничего не делать. Для глазури я растоплю 100 граммов черного или молочного шоколада. К шоколаду добавлю 30 мл растительного масла без запаха. И все вместе перемешаю. Остывшей глазурью покрываю основание торта. Постарайтесь распределить ее равномерно.
Но если где-то не хватило, осталось пустое место, можно подмазать кисточкой или палеткой. И сразу перемещаю основание на сервировочную тарелку. Посмотрите на ней, и если увидите какие-то огрехи, можете подправить. Эта глазурь пластичная, она не встает намертво. Выхожу на финишную прямую. Достаю из холодильника заварную основу, снимаю пленку и хорошо пробиваю ее блендером. В итоге получается вот такая густая однородная масса. Ее я пока отставлю, а сама достану охлажденные сливки. Их нужно взбить до пышной устойчивой массы. Сначала на малых оборотах, а потом увеличивая на больших. Обороты миксера снижаю до минимума и начинаю частями вмешивать заварную основу. Все это можно сделать и лопаткой. Окончательно домешиваю мусс лопаткой. Вот такая получается густая масса красивого кремового цвета. Крем перекладываю в кондитерский мешок и отсаживаю крем. Ну вот, примерно так. Перед подачей торт желательно пару часов подержать в холодильнике. Больше ничем я декорировать его не буду. Считаю, что он и так очень красивый. Вот такой необычный и очень интересный на вкус торт пралине у меня получился. И обязательно получится у вас. Непременно приготовьте, а я желаю вам приятного аппетита! Благодарю вас за просмотр, и если рецепт вам понравился, ставьте лайк, комментируйте и делитесь видео с друзьями в социальных сетях. А я желаю вам успехов во всех ваших начинаниях. До новых встреч! Кухонные фишки!